Діловий світ змістовна Україна. У рамках проєкту діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні у центрі нашої уваги Одеса. Одеса стала електронним містом. Останнім часом тут були реалізовані декілька інноваційних програм. Одна з них перший етап формування єдиного медичного простору. Лікарняні реєстратури будуть змінені на електронні. Лікарі отримують смартфоны, которые будут связаны с центральным медичным сервером. В одній из лікарень система уже работает. С часом данные приєднаються усі медзаклади. Электронная регистратура – это возможность любому гражданину города Одессы э, используя интернет ресурсы записаться на прием к врачу, видеть нагрузку врачей, э, доступность э, перечень врачей, которым список врачей, которым они могут, общем -то, попасть на прием. Инша программа Безпечне місто. Створений єдиний моніторинговий центр, що дозволяє дистанційно впливати на рух транспорту. Це збільшує ефективність взаємодії міліціонерів, лікарів та МЧС. 64 камери спостереження на перехрестях слідкують за інтенсивністю руху. Ще 14 мають знаходити у натовпі правопорушників. При допомогі цієї системи Ми можемо при возникновінні якоїсь... то чрезвычайной ситуации, оперативно реагировать. То есть э, при помощи вот этого пульта управления светофорами создать коридор зеленый. Электронный место ⁇ еще один инновационный проект. Цифровые мапы благоустроят и инженерные коммуникации существуют в многих великих европейских местах. В Украине Одесса будет первым. Наша задача, чтобы все управления перешли от бумажной и табличной информации на электронный вид. Дело в том, что во многих управлениях уже существуют определенные электронные базы данных. Мы бы хотели создать единую интерактивную карту. За два с половиной года на мапы были нанесены больше ста Тисяч різноманітних об'єктів: урни, лавки, будинки та навіть бікборди. Доступ до мапи вільний. Через всесвітню мережу інвестори можуть обирати місце під забудову, а мешканці дізнатися, коли і де побудують новий парк. І На продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з одеським міським головою, віце-президентом Асоціації міст України з правової політики Олексієм Костусєвим. Спасибо, что нашли время для того, чтобы ответить на наши вопросы. Скажите, пожалуйста, недавно был принят статут Одессы. Что это такое, Какое ставление, какое задание у него? Надо сказать, что принятием устава города мы завершили десятилетний процесс. Десять лет в Одессе разрабатывали и пытались принять так называемую городскую конституцию. И моя администрация за 10 месяцев сумела доработать этот важнейший документ, и мы его приняли. Причем я хочу особо обратить внимание, что все это происходило максимально демократично. Были слушания, обсуждения Конституции города в каждом районе, потом в целом по городу. Более того, я вам скажу, рассматривалось два альтернативных устава города и наконец мы приняли этот документ в чем его смысл смысл в том чтобы в коротком но емком документе понятным людям определить правила взаимодействия человека и власти как вот осуществляется демократия в тех регионах в тех городах где есть местное самоуправление как люди могут влиять на принятие решений которые затрагивают их непосредственные интересы как местные инициативы могут воплощаться в жизнь. И в этом плане я хочу сказать, что это не только мое мнение, это мнение многих специалистов, что устав Одессы самый демократичный в Украине. Ну, откуда у нас такие мысли про, про свой устав? Потому что мы посылали его на экспертизу ведущие юридические организации нашей страны. Вот он был в Институте государства и права имени Корецкого. Он был в Одесской национальной юридической академии. В некоторых других организациях мы получили очень высокие отзывы. И, например, вот если в некоторых городах для того, чтобы дать движение местной инициативе, надо набрать 10 тысяч голосов, собрать жителей, то мы ограничились пятью. Для того, чтобы поставить вопрос в повестку дня, обсуждать, нужно всего 300 голосов. Это самый низкий вот процент, который, наверное, есть в нашей стране. Какие проекты реализует Но Если мы уже говорили о таких электронных вещах, то надо сказать, что у нас вот буквально с этого месяца одесситы получили возможность, используя сайт, нашего города, то есть odessa.ua, выйти через систему электронной регистратуры и посмотреть, какой врач в какой поликлинике сегодня работает, сколько к нему записалось одесситов, кто в отпуске, кто нет. И мы с вами все знаем, сколько времени отнимает эта ходьба по этим поликлиникам по разным центрам, где получаешь консультации, порой думаешь, да уже выздоровел бы сам, потому что это невозможно, это часы. Приходишь, а врач в отпуске, а этот не принимает. Теперь этого ничего не нужно, можно зайти через эту систему и записаться на прием к врачу, увидеть, кто, так сказать, в наличии. Кстати, это и для руководителей медицинских учреждений тоже. Они видят полную картину, что происходит, как происходит. Я думаю, что это такая интересная новинка. Ну, а вообще я хочу сказать, что, конечно, трудное время. Трудно оно для всей страны, трудно оно для нашего города. И я, почему особенно для нашего города, я, наверное, еще будет возможность, я скажу. Но, тем не менее, вот этой медицинской, социальной сфере мы все время уделяем повышенное внимание. Який бюджет места, какие джерела, каким он видится вам в наступном году? Приходится в этих ситуации изыскивать все резервы, и мы за, по сравнению с аналогичным периодом прошлого года, мы увеличили доходы бюджета порядка на 230 миллионов гривен, это порядка на 13 процентов, то есть работаем. Мы, за счет чего мы можем это сделать? упорядочить вопросы, связанные с землей, плата за землю и подоходный налог. С тем, чтобы получить больше эти поступления были подоходного налога в наш бюджет, а это, по сути дела, налог на заработную плату, основная составляющая нашего бюджета, мы провели колоссальную работу. Он все время был в центре внимания, и мы в результате этой работы за 8 месяцев вот послушайте внимательно, средняя заработная плата в Одессе выросла на 550 гривен. Это очень много. Мы, когда я пришел, средняя плата по Одессе была ниже средней зарплаты по Украине, по Одесской области, и мы отставали от многих регионов, и даже Одесской области, от многих районов. Сейчас существенно повысилась средняя заработная плата, повысились соответственно отчисления бюджета. Реформа житлово-коммунального господарства. Да. Что делается, что планируется? На первой же сессии, после того, как я стал мэром, мы приняли решение, я тоже не знаю, есть ли оно хоть в одном городе Украины или нет, мы полностью освободили от квартплаты жителей 936 ветких и аварийных домов. Это тысячи, тысячи и еще многие тысячи одесских семей перестали платить квартплату вообще. Ноль. Почему? Вы Одессит, вы знаете, что такое у нас аварийный фонд и как нелегко там живется людям. И поэтому мы посчитали, что несправедливо, когда люди живут в этих тяжелых условиях, еще с них брать и квартплату. Это мы сделали первый шаг. Второй шаг мы сделали, мы стали жестко брать квартплату только за те услуги, которые реально предоставили. И начали бороться очень жестко со всей этой химией. В результате Одесса стало городом, где реально снизили квартплату. Я не знаю, есть такой еще город или нет, мне неизвестен такой на карте Украины. И у нас утвержден тариф, он, кстати, утвержден уже несколько лет назад, 1 гривна 75 копеек за метр квадратный в месяц. По идее, прошли годы, выросла средняя заработная плата, выросли энергоносители и так далее, и так далее, и так далее. Мы должны были повысить. А мы добились, что средняя квартплата в Одессе, с июля месяца 1 гривна 32 копейки. То есть при тарифе в среднем гривна 75, одесситы платят в среднем гривну 32. То есть на 25% меньше. Я считаю, что это реальное достижение моей команды. А дальше мы будем идти к тому, чтобы люди больше сами управляли своим жилым фондом. Чтобы по каждому дому был ответственный человек, который будет подписывать все акты выполненных работ. И чтобы жильцы в идеале, сами устанавливали себе квартплату. Скажем, вы хотите получать там, 16 видов услуг. Вы, соответственно, будет ваша квартплата выше. А я и, скажем, жители моего дома мы хотим только 6. Понятно, зачем? Мы будем платить гораздо меньше. А, ну, зато мы, допустим, личные клетки будем мыть сами по очереди. А вы не хотите этого делать? Значит, вы за это будете платить. У вас квартплата будет выше, у нас будет ниже и так далее. То есть квартплата будет. Очень разное по Одессе, потому что разные дома, разные люди живут, разные хотят получать услуги, но это будет справедливо. Самое главное, даже не повысить, не понизить, самое главное, чтобы люди платили только за те услуги, которые они получают. В этом смысл реформы ЖКХ, которую мы проводим. Я вице президент Ассоциации мест Украины. Вы входите в комитет правовой Так, правовой политики. Чи удается наладить реконструктивный диалог с центральной властью для того, чтобы створить какие-то ну, лучшие условия для местного самоуправления? Я попробую ответить на этот вопрос очень дипломатично. Значит, есть вещи, которые тревожат нас в Одессе. Но точно такие же вещи тревожат жителей во Львове в Харькове, в других городах. Кстати, мы очень плотно стали Одесса сотрудничать с другими городами Украины. Вот то у нас турнир по футболу, там ближайшие города Николаев, Херсон. А то у нас были дни Львова в Одессе, а весной мы поедем, дни Одессы будут во Львове. Вчера я говорил с мэром Харькова, потому что провели турнир с карковчанами. То есть мы, у нас есть личные отношения у мэров вот, на уровне таких. Дружеских, но и у нас объединяет то, что у нас много общих проблем. Мы собираемся, мы обсуждаем эти проблемы, и вместе с единой консолидированной позицией мы выходим на парламент, мы выходим на администрацию президента, и в таком варианте мы надеемся, что нас услышат. К сожалению, услышат не всегда. Но только объединив свои усилия, и чтобы наш голос, наш отдельный каждого превратился в наш, может быть, такой мощный более хор, можно добиться, чтобы на местные, на регионы обратили больше внимания, потому что, в общем-то, сила Украины в регионах. Регионы в Украине очень разные, они разные по истории, по экономическому потенциалу, но это не недостаток, это наше богатство. И чем быстрее будут прирастать регионы, тем быстрее будет вырастать вся наша страна. И поэтому, в общем-то, в этом направлении мы работаем. Диакои, мышь возносили для нас час, ответили на вопросы. Нагадаю, это был мэр міста Одеси Олексій Костусів. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображує точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду. США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми Український бізнес ресурс. Корисна ділова інформація. Дякую за увагу. На все добре. Партнер показу Український бізнес-ресурс.